Бывают в моей жизни такие периоды, когда я на своих хрупких плечах ощущаю буквально вселенскую грусть. Я чувствую себя самым грустным человеком на этой планете, человеком в жутком творческом кризисе, когда мне не хочется вообще ничего делать, ничего создавать, вообще ничего реставрировать, вообще ничего не хочется. Ну, я думаю, время от времени у каждого бывает такой период, вот у меня он сейчас. Как я стараюсь с этим бороться? Я стараюсь окружать себя вещами и предметами, вещами и людьми, которые меня вдохновляют. Вот, и поэтому сегодня ко мне приехал вот этот вот прекрасный малыш. Приехал он ко мне прямиком с 19 века, конечно, помотала его. Это экземпляр французский, когда-то был золотым. И он просто нуждается во мне. Я тебя вылечу, мой хороший. Будет у тебя вторая жизнь.